Обычный день в обычном банке. Здравствуйте, я хочу взять кредит в вашем банке. Без проблем, давайте ваши документы. Вот. Угу. Хорошо, а где вы работаете? Я работаю парикмахером в общежитиях Нау. Ну, знаете, арабы, прически, гели, чья это работа? У -у -у. Нет. <свескотворение> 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 Кабы не было арабов города. Работаем, да. О боже, работа, конечно, очень уважаемая, очень достойная, но кредит я вам не дам. У вас такие же туфли, как и у меня. И что? А вдруг вы раньше из здания выйдете мне что, потом босиком придется идти? Нет, я просто в шоке. Это мне с тобой доработать, не давать кредит, девушка устроилась. Что делать? Я не буду ничего слушать вас. Девушка, что девушка. О боже, о боже, ей плохо. Боже, что дай, делать? Дай. Здравствуйте. Здравствуйте, я участковый. Ищу наркопритоны методом тыка. Духовную пищу. Да. Ясно, понятно. Офис у вас, конечно, замечательный. Супер-супер. Ничего не скажешь. Очень-очень хорошо. Ну, а вот что это... вы делаете? А, я делаю массаж. Вот, вот, мы очень трепетно относимся к каждому нашему клиенту. Вот. Ясно. Да. А я, наверное, чаю выпью. Вас. Пойдите, да. Давайте, поднимайтесь. Ну что, с вами? Ну, боже, ну, ну давайте. Ну. Боже... Ох, силачка! Да Молодец. вы клиентом, да? Вот понимаете, такое еще забавное совпадение, это еще и моя сестра, оказывается. Понимаете, вот так вот. Ну, не чудо ли, да. покажите ко мне ваши документы. А, пожалуйста, возьмите наши паспорта. Так, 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 так. А почему у вас фамилия Франчук, а у нее Джугашвили? Ой, дело в том, что я взяла фамилию отца, а она Сталина, вот. Да не могу. А... Слушайте, а почему она постоянно молчит и молчит? Не, она молчит. Что молчит? Я молчу, со мной все хорошо, со мной все хорошо. Все Ой, хорошо. такое показалось, как будто вы ее головой мотыляете и говорите за нее. Вот почудилась. Глупости какие, день рабочий тяжелый такой. Ну ладно, пойду я, вижу у вас все тут замечательно. Да, все хорошо. Боже, ну что ж делать, что ж делать, куда мне вас спрятать? О боже, о боже, о боже. О! Садитесь сюда. О, все, вроде все хорошо. даже чаю выпить. Боже, вы понимаете, у нас тут вообще не домашняя обстановка, и как бы и нет. Да я вижу, и стол у вас какой-то странный. <свы> Ой. О, Господи, вы не ушиблись. Тогда лезьте обратно. Я чего захотела? Знаете, у нас в селении появился ворс раздвоение в личности. Боже, а как это? О боже, вы знаете, по-моему, с вами что-то не в порядке. Да, голова что-то закрутилась. Я сейчас все объясню своей песней. Как-то утром на рассвете поняла, что уже вечер. <свеч> ну, раз вы так поете, так и я спою. <свеч> бабка Маша, бабка Даша, просто дети стали старше. Просто-просто все мы подросли, потому что все росли, растут и будут расти, ел. Уморили вы меня? Пойду подошу свежим воздухом. Давайте, давайте на минуту танцуете и вообще ты не моя сестра ты тоже не моя сестра потому что моя сестра она сестра и знаете сколько бы нам не поставили за музыкальное домашнее задание главное что мы замечательные актрисы и у нас объединили семьи Очевидно, но факт. Заберите огонь, пожалуйста.